Джалалабадская область расположена в стратегически важном регионе Кыргызстана. Богатая история, разнообразное культурное наследие, живописные природные ландшафты, а также человеческий и природный потенциал региона все больше привлекает на себя внимание инвесторов. Главное богатство Джалалабада – это люди. Многонациональный народ региона бережно хранит культурное наследие. И это многообразие создает атмосферу социального единства и взаимопонимания. На протяжении тысячелетий Джалалабад служил важным транзитным и торгово-культурным местом между Западом и Востоком, способствуя экономическому и культурно-гуманитарному обмену. Этот исторический потенциал сегодня заново возрождается, в частности, благодаря строительству железной дороги Китай-Кыргызстан-Узбекистан. Граничащая с западной частью Ферганской долины, область играет ключевую роль в сухопутных маршрутах, соединяющих Центральную Азию с мировыми рынками. Транспортная инфраструктура Джалалабадской области включает в себя воздушные перевозки, которые имеют особое значение. Учитывая плотность населения региона, географическое положение и горный рельеф, авиация играет важную роль. Будучи второй по численности населения и третьей по площади областью страны, Джалалабад демонстрирует динамичное развитие и открыт для новых инвестиций. Джалалабадская область – это диверсифицированный промышленный центр Кыргызстана. Более 100 предприятий формируют прочный фундамент экономики, экспортируя продукцию в более чем 15 стран мира, что делает область одним из ключевых экспортных узлов страны. Например, крупнейший в стране электроламповый завод «Майлюсу» экспортирует продукцию по всему миру. Экспорт является важной составляющей экономики региона, и этот показатель продолжает расти благодаря налоговым льготам и государственной поддержке. Горнодобывающая отрасль составляет 54% промышленности Джалалабадской области, где действует более 20 крупных предприятий. Перспективным направлением является добыча и переработка нефти и газа. Область обладает значительными запасами полезных ископаемых, включая каменную соль, сурьму, асбест, свинец, цинк, ракушечный известняк, мрамор, гранит, фарфоровый камень, волластонит и трепел. Практически во всех районах области имеются крупные запасы строительных материалов – кирпичной глины, известняка, мрамора и гранита. Кроме того, в области имеется более 1,2 миллиарда тонн запасов угля. Джалалабадская область обладает значительными запасами золота – более 500 тонн, включая крупные месторождения, такие как Куру-Тегерек, Чаарат, Ункурташ и другие. Джалалабадская область демонстрирует потенциал для инвестиций в развитие транспортной и социальной инфраструктуры, строительство жилой и коммерческой недвижимости. Это стимулируется государственной поддержкой, доступом к земле и растущим спросом. Инвестиции в строительство и социальную инфраструктуру – залог развития региона и повышения благосостояния жителей. Джалалабад играет ключевую роль в электроэнергетике Кыргызстана, обеспечивая более 90% всей электроэнергии республики. Мощность местных ГЭС достигает 3200 мегаватт, а годовая выработка составляет 12-14 миллиардов киловатт-часов. Кыргызстан экспортирует электроэнергию в страны Центральной Азии и Казахстан, планируя расширение экспорта в Пакистан и Китай. Кроме того, на территории области расположены 11 малых рек с общим гидроэнергетическим потенциалом 250 мегаватт, что создает дополнительные возможности для развития малой энергетики. Регион также активно развивает проекты в области зеленой трансформации экономики, таких как солнечная и ветровая энергетика, создавая диверсифицированную и устойчивую энергетическую систему. Государственная поддержка и доступ к международным климатическим фондам делают проекты зеленой энергетики привлекательными для ответственных инвесторов. Джалалабадская область – ключевой сельскохозяйственный регион Кыргызстана, производящий более 18% валовой сельскохозяйственной продукции республики и занимающий второе место в стране по этому показателю. Сельское хозяйство формирует более 30% внутреннего регионального продукта области, являясь важным фактором экономического роста и благосостояния населения.
Область располагает развитой базой для переработки сельскохозяйственной продукции, включая растительное масло, плодоовощные консервы, орехи, фрукты, мед, хлопок и табак. Это создает благоприятные условия для экспорта продукции с добавленной стоимостью и открывает возможности для их экспорта в страны СНГ. В регионе активно внедряются зеленые технологии и агропроизводство, что позволяет повышению урожайности при рациональном использовании природных ресурсов. Также развивается переработка отходов в органические удобрения, что снижает зависимость от минеральных удобрений и улучшает качество почвы. Животноводство области представляет особый инвестиционный интерес в следующих направлениях: племенные хозяйства, переработка, птицеводство, экспорт. Джалалабад славится значительным лесным фондом и уникальной природой. Общая площадь Государственного лесного фонда составляет 686 748,5 гектара, из которых 290 668,1 гектара – кустарники. Ценными породами являются ореховые, фисташковые, яблоневые и миндальные леса. Согласно легенде, грецкие орехи из этого региона доставлялись в Европу еще во времена Александра Македонского по Великому Шелковому пути. Регион обладает уникальным сочетанием природных активов и историко-культурного наследия, что формирует широкие возможности для развития разнообразных туристических продуктов. Здесь сосредоточены охраняемые ЮНЕСКО природные территории, включая Сарычелехский биосферный заповедник, горные ландшафты Чаткальского хребта, 7 живописных горных озер, уникальные экосистемы и исторические памятники, привлекательные для различных категорий туристов, от любителей активного отдыха и экотуризма до паломников и ценителей истории. Паломничество к историческим святыням, таким как Падыша-Ата, Мавзолей Шах-Фазиля, храм, Саймал-Уташ и другие, объединяет людей и служит местом, где общие ценности и уважение к истории и культурам становятся важным фактором для единства. Главное богатство региона – люди. Около 35% населения области – молодежь до 30 лет, и для их развития создаются благоприятные условия. Функционирует сеть образовательных учреждений, включая филиалы международных университетов, языковые центры и IT-школы, готовящие специалистов, востребованных на современном рынке труда. В Джалалабаде открылась первая в Центральной Азии Академия ФК «Барселона», что создает дополнительные возможности для раскрытия потенциала молодежи. Устойчивый малый и средний бизнес в регионе готов к расширению и налаживанию партнерских связей. Государственная поддержка, доступ к льготным программам и регулярное проведение инвестиционных форумов делают Джалалабадскую область привлекательным направлением для инвесторов. Джалалабадская область – это экономика, которая растет. Регион производит более 13% валового внутреннего продукта страны, демонстрируя уверенные показатели. Объем инвестиций в реальный сектор экономики с 2008 года увеличился почти вдвое, что свидетельствует о благоприятном инвестиционном климате. Выбирая Джалалабадскую область, вы выбираете надежного партнера и устойчивый рост. Инвестируй в Джалалабадскую область.